канале Солнышко. И там мне кто-то вот написал, чтобы я сделала племя. Ну вот. Смотрите, я сделала племя ветра. Тут, ой. Тут у нас вот воины. Я, кстати, не забывайте, как будто бы я забыла про воителей, да. Но все-таки нет. Я все хорошо помню. И поэтому не думайте, что я больше не читаю и не люблю. Тут у нас оруженосцы сидят. А вот тут вот предводитель. Вот он. И вот, чтобы созвать собрание, предводитель вот сюда вот ходит. Сейчас зайду сюда. Вот так. Вот сюда. Вот. И тут он созывает собрание. Так, теперь мы пойдем к королевам и целителю. Это находится... Это у нас последнее. Так, мне надо еще найти это. Сейчас найду. Вот, подождите. Сейчас я на паузу нажму. Вот. Сейчас мы сюда пойдем. А тут вот королева. Сидят вот котенок. Уже вырос, похоже. Да, его уже надо в оруженосцы. Вот тут целитель. Вот он. И тут сундук с травами. Вот они. Травы. Ну, вот такой вот лагерь. Всем пока. Пишите в комментариях, какие мне еще делать кланы там. Клан падающей воды. Ну, такие. Я, кстати, сейчас читаю книгу... Я читаю книгу «Отверженная». Вот. Ну, я только начала ее читать. Вот. И поэтому все. Вот такое вот видео. Всем пока. Вот такой вот лагерь. Как раз должен писать. Все, пока.